Привет, Бритни! Привет, Челси! Как я соскучилась за тобой! Давно не виделись! Да уж, уже почти неделю целую. Ну что, куда мы пойдем сегодня с тобой? Давай пойдем в парк. Я как раз одела шляпку, сегодня чудесная погода. Ну хорошо, а я взяла сумочку. Она, видишь, какая у меня, модная, красивая. Да-да, вижу, давно себе такую хотела. Ну хорошо, пойдем. Ох, как хорошо здесь. Хорошо, что мы выбрались сюда. Птички поют. Как приятно пахнет свежей травкой. Да, точно. Хорошо, что мы здесь. Погуляем уже, нагуляемся. Может быть, здесь даже есть и белочки. Не знаю. Может быть. А может быть и ежики. Не знаю. Можно поискать. Смотри, я вижу там качельку. А на качельке кто-то сидит. Пойдем посмотрим. Пойдем. О, смотри, Челси. Кто это здесь на качельке? Так это ведь черепашка. Что она здесь делает? Ты что, катаешься? Или отдыхаешь? Почему ты молчишь? Челси, черепашки не разговаривают. Разве ты не знала? Нет, я думала, они умеют разговаривать. В мультиках все разговаривают. Я думаю, тоже будет разговаривать. Да нет, нужно что-то ее, не знаю, может быть, домой забрать. Не знаю. Барби, наверное, рассердится, если я принесу домой черепаху. Ну почему? Давай ее возьмем. Она одна. Наверное, она потерялась. Может быть, ищет свой домик. Где ее мама и папа? Давай поможем ей. Ну хорошо, уговорила. Давай, возьмем ее и принесем домой. А там уже разберемся. Барби, смотри, кого мы тебе принесли. Что это такое? Это черепашка, Барби. Смотри, какая она красивая. Да, красивая. Но вижу я, что она какая-то грязная. Где вы ее нашли? Мы гуляли в лесу и увидели там качельку. На качельке она каталась, лежала, там загорала, не знаю. Мы решили ее взять домой принести. Да, мы хотим, чтобы она осталась у нас, Барби. Можно? Ну, не знаю. Во-первых, нужно ее помыть, потом отнести к ветеринару, проверить. Это ответственность очень большая. Ты будешь за ней ухаживать, Челси? Да, буду. Ой, я ее подыму, ничего, не переживай, моя черепашечка. Испугалась, моя маленькая, не переживай, я тебя больше не уроню. Это был последний раз. Ну, что нам тогда делать, Барби? Ну хорошо, давайте сейчас помоемся и поедем к ветеринару. А ты с нами? Да, конечно, с вами. А как же еще? Ура! Бритни, ура! Мы идем к ветеринару! Ой, ты что? Зачем ты залезла в унитаз? Я же ведь тебя в ванне оставляла. Ай-яй-яй, сейчас я тебя быстренько положу в ванну. Пока Барби не видит. А я тебя сейчас помою. И заодно себе руки вымою. Ох, ты грязная какая, ну ничего. Будешь чистенькая, вот я тебя и вымыла. Теперь ты чистенькая какая, красивая. Не переживай, сейчас мы пойдем к доктору. Он тебя посмотрит. Хорошо? Я буду с тобой рядом. Смотри, Барби, я ее помыла. Она теперь чистенькая и красивая. А я тоже ручки свои вымыла, они чистенькие. Молодцы, девочки. Сейчас мы пойдем к ветеринару. Здравствуйте, доктор. Мы к вам принесли черепашку на осмотр. Посмотрите ее, пожалуйста. Мы очень хотим ее оставить у себя дома. Хорошо, я посмотрю с удовольствием. Вот наша черепашка, доктор. Сделайте осмотр, пожалуйста.
сейчас мы посмотрим вашу черепашку. Так, ножки, все, ножки в порядке. Животик потрогаем. Животик тоже в порядке. Ручки. Так, глазик посмотрим, ротик. Ну, у вас хорошая, здоровая черепашка. Надо ей еще дать укольчик, чтобы она уже не болела у вас ничем. Так, вот укольчик. Сейчас мы уколем. Давайте. Вот. Все, укололи. Спасибо, доктор. Она теперь здоровая у нас. Да, все. Теперь можете ее забирать домой и ни о чем не бояться. Хорошо. Давай выгуляем нашу черепашку. Она уже соскучилась по лесу. Да. Хорошо, что мы ее с собой взяли. Мы теперь будем ее купать, кормить, гулять с ней каждый день. Ребята, подписывайтесь на наш канал Barbie Q.